Зашла в эту часовню, они поставили там свечку, что погородится а у нас каждый день читается Акафис. И, Конечно, Сыч сказала, что а что будет У нас вот сейчас через 3 минуты будет Акафис. мы считаем, ну, быстро, не 15-20. Помогите с нами, да, и идете. Они пожали плечами, посмотрели друг на друга. Ну, это и остались. А там, считаю, Акафис очень интересно. Там не просто все люди стоят, кто-то не читает. А то книжечку дают по очереди, и каждый по чуть-чуть таким образом сообща молится иконится, и конька покоролится. И месяц семь они как могли, так и прочитали, как могли, так и помолились. И ушли. И тут вот вечером уже пора закрываться. Свечница уже все посмешники подушила, там убирается, все натирает. И тут эти люди, бледные, мокрые, потные, возвращаются с криками и визгами, что чудо произошло, вас чуть спрашивают, а что же случилось? Говорит, а вот вы понимаете, мы вот мы с вами не москвичи, а мы с Балашова, по-моему, не помню откуда, ну где-то с замкадом и живут. Мы приехали. Я была очень больна, говорит молодая девушка, не называй свой диагноз. Я проходил очень долгое время исследований, и сегодня приехали мы в Москву, потому что сегодня должна была ложиться уже в больницу на операцию. И вы знаете, я после вот, молитвы возле вашей иконы, мы уже пошли в больницу, и перед тем, как меня положили, меня повторно осмотрели врач и сказал, что я полностью здоров. Вот после этого они пришли, собственно, и рассказали. Я вот mm -hmm. такого очень много. Именно поэтому сегодня часовник Казанской Божьей Матери – это, наверное, известнее, чем сам наш, чем сам наш монастырь.